Привет, друзья! Вы на канале «Главное в тренде», с вами Нинель. Этот сюжет я хочу назвать «В поисках фонтана». Ступаю я по искусственной газонной американской траве. В этом магазине сейчас скидки, распродажа. Привет, Лёва! 50% скидки. Мы решили на Backyard, на задний дворик, купить фонтан. У нас там специально отведенное место и выведена розетка. Я смотрела фонтаны на нескольких сайтах, потом увидела, что существует вот такой магазин. Они же сами и производят эти фонтаны. И фонтаны, вот статуи. Слушайте, как на кладбище. Прости господи. Или как в музее. Ну, посмотрите. Кто это? Аполлон. Или как в анатомическом кабинете. В анатомическом кабинете. В анатомическом кабинете. Ангелочки. Выбор на самом деле большой. Чего только нет. Какая оригинальная скамейка, баран. Такие вот столы со скамейками. Видите, мозаика. Мозаика – это выемка для зонтика от солнца. Нагреваются очень горячие эти лавки и столы. Вот какие-то купальни прямо. Какие-то динозавры. Вообще очень дорого здесь. Значит, ценники такие, говорят, делите пополам, по $800. Вот еще один Лева, привет. Лева. А вот, смотрите. О, я Лева Задов. Со мной шутить не надо. Вот еще одна прикольная скамейка. Это тоже такие фонтаны. Фонтаны, вазоны, амфоры. Ну, как их еще можно назвать? Как-то вот на сайтах других магазинов я видела фонтанчики. Они какие-то мне больше приглянулись. Не знаю, за те же $400-500 можно купить красивенький, с подсветкой. Вот кто-то валяется. Я валяюсь. Статуи валяются. А это, смотрите, семейка койотов. Мама, папа и дети воют на луну. Интересный магазинчик. Решила вам тоже показать, потому что я не думаю, что, вот, например, в той же России есть такие магазины под открытым небом. А и вот эта дама почти с собачкой. А может, я путаю что-то, может, я не права, возможно, уже есть такие магазины. Но это если вот дождь, например, снег, да, как вот это все будет? В Калифорнии-то у нас дождь это ладно, а снега-то практически нет. Только в горах вот что-то головы. Какие-то вот это японцы, китайцы. Ну, пожалуйста, какие-то пасторы, гуси, фонтаны. И везде искусственная газонная трава. Так обрадовались продавцы, когда увидели Джей. Меня мы так по отдельности ходили. Я ходила, снимала, а Джей там, значит, интересовался. Потом подошли ко мне, спросили. Я говорю, мы вместе. Увидела разочарование в глазах. Видите, какая-то мебель для бэк-ярда. Вот такие прикольные девочки. Микусечка приехал к доктору. Прописали лекарства Микусику пожизненно. Буквально полгода назад все показатели были хорошие. Сказали, надо же, несмотря на возраст, какой Микасик у вас здоровый. Сглазили собаку. Ну, лекарства такие вкусненькие. Микочка их прям с руки ест. В отличие от антибиотиков. Да, Микусик? Микасик и шумы в сердце.
Микки, а что случилось? Почему ты скулишь? М? Тебя здесь любят. Сердечко что-то пошаливает мальчика. Да, шумы. Услышали там. Видишь, какой хороший слух у доктора. Шумы. Микки, be strong. Это что такое вообще? Ты трус или кто ты? Или ты смелый парень? Медсестра опрашивает, записывает. И сейчас заберет собачку. And you know he's been on antibiotics and the heart medicine. No, I'll get back to you and then we'll go from there. Okay, very good. Thanks. Awesome. Glad things are improving. Yep. Happy to hear that. Okay. Okay, take care, you guys. Okay. Bye. Okay, bye. Звонил доктор, слушайте, разговаривали 7 минут. Такая сама любезность. Доктор, мужчина, ну сама любезность. Расспросил все про собаку. Мы сказали, что вот эти сердечные лекарства Микки принимает, как будто это вкусняшка. Он такой, да, типа, надо же, что Микки понравились эти лекарства. Вот. Это Джей уже портмоне приготовил. Сейчас вынесут Микки. Джей отдаст свою карту. Ее заберут. Пойдут оплатят нашей картой. В общем, мы вовнутрь клиники не заходим. Ну, доктор сказал, значит, легкие чистые. Сердечко пока все еще так же. С шумами. Кашель у Микки практически уже прекратился. Сегодня он вообще не кашлял с утра. У него такой какой-то кашель больше на астматический похож. Вот такой вот какой-то. Сейчас посмотрим. В прошлый раз мы заплатили $300, потому что какие-то были процедуры, там проверяли, знаете, вот типа как бежать нужно, собачки подключать к датчикам, как вот для людей. Значит, анализы взяли, лекарства выписали, $300 было. Сколько сейчас будет, интересно, повторный прием? А это я. С неуложенными волосиками. Но зато чистые. Сижу тут в засаде. Кривляка. Джейчику, говорю, 7 минут разговаривал доктор. Ему что, поговорить не с кем? А с другой стороны, а с кем ему? С собаками, что ли, поговорить? Okay. So the medication we don't have at the moment. Нам вообще дешево обошелся, в $20. Такой говорит парень, я сейчас вернусь. Я говорю, мы надеемся, we hope. А то пошел с нашей картой. Mickey, was that fun? Now Mickey is quiet. А вон тоже собачка подъехала. На пуделечку похож. Okay, very good. Thanks. А вот у Кэлочки нашей было ей почти 22 года, представляете, у нее вообще никаких проблем не было с сердцем. Здоровенькая была, но другие проблемы у нее потом начались. Не буду рассказывать, не хочу. Хоть я с ней прожила всего 5 лет, но все равно, оно как не то, что член семьи, как дитё еще одно. Ох, блин. Американские картонные домики. Пописи, Микушка, на наши цветочки пописи. Давай, маленький, щеканика для аромату. No, this way. Ой, у нас тут цветочки распустились. Мы пальмочку купили. Смотрите, какой кашпо. На самом деле оно какое-то, ну, не знаю, даже не тяжелое. Из чего? Из гипса, что ли, сделано?
такой у нас здесь уголок. Еще подушечки есть на эти стульчики. Надо привязать. Свой уголок я уберу цветами. А где Микасечка меня ждет? Ты-ты-ты-ты-ты. Посадила цикламены, и что-то они у меня здесь не прижились. Так хотела яркое пятно здесь сделать, вот в центре этой клумбы. Не знаю, погибли. Там кустик погиб, и эти не хотят развиваться. Хочу обрезать. Хочу так, чтобы покрыла стенку забора. Вот это вот, что это, плющ это или что? Смотрите, девчонки, мальчишки. Какая прелесть. Этот что-то еще пока маленький. Это тоже, гляньте, какой, ух, красавец. Ой, кто здесь? А, это Джейчик дверь открыл, напугал меня нафиг. Алоэ. А это не прижилось. Или срезала какая-то собака. И здесь вот что-то у меня было, кто-то спер, наверное. А, не спер, тоже срезали зачем-то. Дураки. Вот кто их просит. Видите, как красивенько теперь у меня тут. Кто любит хризантемы? Я люблю эти цветы за то, что они долго стоят. Как мы выражаемся. У меня здесь 3 сорта. Желтые, такие розовые и вот эти махровые, или как их назвать. Вот такая красота. Буду пить зеленый чаек с папайей в прикуску вот с такими печенюшками. У нас они, кажется, ушки называются. Из слоеного теста. Мини Palmiers. Это, кажется, из Франции пришло такое название печенья. Видите, в каждых 2 печенюшках 130 килокалорий и прочие ингредиенты. С натуральным маслом. Вот сейчас покушаю вредную пищу. $7 коробочка. Давно на бигуди не накручивалась. Сижу тут, как, знаете, тетя Зина. У меня соседка была. Все время в бигудях ходила. И в магазин выскочит в бигудях. В бигуди. И я такая тетя Зина с печеньем. Только у нее волосы всегда были хной крашеные, рыжие. Короткая стрижка. И такая красная помада. Вот. Работала когда-то дежурной по этажу в гостинице «Москва». Это в Калининграде. Ой, девчонки, печенье обалденное. Не пробовала никогда в России, честно вам скажу. А здесь увидела у кого-то из блогеров американских. И прям захотелось мне тоже такого печенья. Очень вкусное. Но я как бы не останавливаюсь на 2 печенюшках. Могу сразу полкоробки утрепать. А, точно, смотрите, вот написано, что Франция. Французские печенюшки. Ой, ну французы гурманы. И в сырах, и в выпечке, и в других блюдах. Крокодилы по стенам ползают. Вот еще один сверху. И семейка. О, Господи. Видите, отжимаются. Ой, это какая-то беременная, что ли. Заехали с Джечиком в итальянский ресторан. Кушать захотели. Смотрите, какая подача капучино. У меня тут
такое сердечко. Печенюшки. Такая вот палочка с сахаром жженым. И какая-то часть газеты. Что-то там брончало, Тритоскана. Девчонкам из Италии привет. Сейчас буду вашу пищу кушать, приготовленную в Америке. Это санитайзер я с собой всегда беру. Я с собой всегда беру санитайзер. Джейчику говорю, сколько людей до нас вот юзало вот этот сахар? Джейчик говорит, нет, это свежее. Я говорю, да я шучу. Вот так вот. Подсластить. Но мне не надо. Печенюшка очень вкусная, на сухарик похоже. Хлебцы такие вот сладенькие. Джейчик. Покажи, Джейчик. Как ты вот это вот делаешь? Ой, Джейчик. Сидим на улице. Вот обещают открыть новый опять в августе. Может быть, на заднем дворике. Такие столики с меню. Никого. Вот когда ты заказываешь ужин, dinner, тебе предлагают или салат, или суп. Вот Джейчика суп. У меня салат. И вот такой вот хлеб на доске. Такая подача интересная. Такой еще не видела. Наверное, это тоже итальянский хлеб. What kind of soup do you have? This is beef and lentil. Это чечевица и говядина. Это мой салат с рожками. Он как-то с каким-то пластиком. На самом деле это морковь так тонко настрогана. Это не газета, оказывается, это меню. Вон, видите, вино, мерлот, каберне савиньон, коктейли. Какая тарелка. Тоже такую хочу, прям как сковородка. У меня, значит, тарталини и крем-соус в кремовом соусе с бэби-пис, с зеленым горошком молоденьким и с прошутто. Ой, вкусненькая, горяченькая. Spaghetti ragu bolognese. Спагетти рагу болоньезу у Джейчика. Enjoy your food, Джейчик. Enjoy. Наслаждайся своей едой, Джейчик. Посмотрите, какой Шевроле. Обалдеть. Джейчик говорит, может быть, 30-х годов. Тут такие дудки. Ой, боже, какая красивая. А цвет какой. Ой, обалдеть. Нет слов, кроме слова обалдеть. Какой-то чертик. Ой, цвет какой красивый, такой нежный, боже. Ой, и сиденья такие же зелененькие. Ну, сиденья, наверное, еще новенькие. Ух ты, колесо желтое. Какая машинка. Я же и такую же хочу. Специально вот так оставляют, чтобы можно было рассмотреть. В этом городке находится университет, студенческий городок. Здесь красиво, я как-то видео снимала.
Сейчас, представляете, всех студентов, иностранцев отправляют назад. Будет дистанционное обучение. В общем, у кого-то на неизвестный период прервалось обучение в США. Университеты готовы на данный момент. Они говорят, что мы готовы опять начать обучение с сентября. А что там и как будет в сентябре? Кто его знает? Может быть, все вернутся, кто уехал. А может быть, все уже так и будет обучение онлайн. Досушиваю вот так листья салатные. Показывала, как у меня такая сушилка. Крутишь. Вся лишняя вода уходит в емкость, эту выливаешь, а в корзиночке остаются сухие листья салата. В основном для таких салатных, листовых салатов, я бы сказала. Спасибо вам за просмотр, мои дорогие. Спасибо за ваши комментарии, за лайки, за дизлайки, за ваше мнение. Вот хочу вам показать, я купила уже нарезанные дольки, кубики арбуза. И сейчас вас заинтригую. Я буду готовить салат. Ой, слушайте, смотрите. Ё-моё, Trader Joe's. А загрузили выросло в Мексике арбуза. А загрузили в Trader Joe's, наверное, в коробочку. В Монровия. Понятно. Буду готовить очень вкусный летний салатик. И такой оригинальный салатик. Вот такую интригу закрутила. Все, мои хорошие. До новых встреч. Спасибо за просмотр. Не забудьте лайкнуть или дизлайкнуть это видео.